Заря 10, буря 20, принять целеуказание, азимут 226, дальность 40, высота 7500, одиночная, воздушная, вектор на вас, подтвердите прием. Буря 20, заря 10, принял, азимут 226, дальность 40, высота 7500, одиночная, горячая, светим. Есть цель, азимут 226, дальность 39, высота 7500, одиночная, воздушная. Запрос. Ответа нет. Буря 20, заря 10, чужая, разрешите огонь. Разрешаю. Принял, пуск разрешен, по цели разрешаю. Двойной. Пуск. Подтверждаю 2, на траектории. Первое, поражение цели. Еще две. Малые. Курсовой 0. Весим через первую. По целям пуск разрешаю. Вторая. Поражение цель. Третья промах. По цели повторно. Пуск. Всем привет, с вами Тандер, и сегодня у нас Бук М3. В этом видео я подробно разберу все детали нового ЗРК для ветки Советского Союза, подробно объясню и расскажу все, что смогу о вооружении комплекса РЛС СОЦ и СОУ, а также дам несколько советов по использованию техники. Ну что же, пора начинать. Итак, давайте с самого начала. Что такое Бук М3? Бук М3 это российский комплекс ПВО, который является продолжением ветки ПВО и располагается после Панцерес-1. В игре комплекс представлен в качестве двух техник. СОЦ 9С18М3 и СОУ 9А317М. Хотя СОЦ, то есть станция обнаружения и целеуказаний, является главной техникой, с которой вы начинаете игру, и уже после расставляете самоходные огневые установки, уничтожение СОЦ не приводит к вашей гибели, так как каждая СОУ имеет собственный радар и возможность как обнаружения целей, так и наведения ракет. Хорошо, давайте теперь подробнее рассмотрим характеристики как СОЦ, так и СОУ. Станция обнаружения и целеуказания является первичной техникой при спауне. РЛС, установленная на 9С18М3 в рамках игры, хороша во многих аспектах. Дальность до 140 км, способность засекать даже малоразмерные цели на большой дистанции, углы по вертикали, конечно, немного подводят до 50 градусов, но есть и огромный минус – скорость сканирования. 4 секунды для полного оборота – это просто непозволительно много, с учетом того, что для адекватного наведения и понимания цели нужно 2 прохода, что означает от 8 секунд. Это просто огромное количество времени. Для понимания, за 4 секунды, скажем, Еврофайтер может пролететь более 1,5 километров, что значительно. И чем ближе дистанция до цели, тем этот параметр становится критичнее. Пусковая установка 9А317М в количестве 2 штук служит для запуска ракет, однако установка может также подсвечивать цель с помощью своей РЛС. Стрельба в движении невозможна, подготовка и разворачивание установки занимает в среднем 6 секунд после полной остановки. Наклон установки фиксированный по вертикали, боекомплект установки составляет 6 ракет. Что же касается РЛС, то по сути это очень похоже на РЛС захвата у Панцерес-1. Скорость обновления с погрешностью мгновенная, что позволяет крепко держать цели в захвате. При этом есть возможность и находить цели самостоятельно, независимо от СОЦ. Давайте как раз об этом. Вы можете активировать РЛС СОУ, нажав кнопку захвата. В этот момент активируется РЛС на всех ваших СОУ. Первая СОУ, которая найдет цель, останется активной в качестве вторичной
первичной РЛС, вторая выключится. Таким образом, на цель всегда будет светить только одна СОУ. Это что касается, если вы сидите на СОЦ. Подсвет цели через СОУ дает мгновенное обновление целей в секторе работы РЛС СОУ из-за ее скорости сканирования. Благодаря собственной РЛС комплекс может функционировать без СОЦ, что кратно повышает его выживаемость. Однако не забывайте, что вы должны аккуратно относиться к захвату цели через СОУ, если первичное обнаружение происходит через СОЦ, ведь установке требуется время на синхронизацию и выставление, грубо говоря, угла для радара. При этом не забывайте, что препятствия будут мешать подхватить РЛС СОУ, цель, которая светится для СОЦ. Наконец-то давайте поговорим про вооружение, а именно про ЗУР для Бук М3. 9М317МА. 9М317МА прекрасная ракета, по факту лучшая в большинстве ситуаций. Разгонный двигатель работает 6 секунд. После поддерживающий на протяжении 7,5 секунд, что дает совокупно 13,5 секунд работы двигателя. За это время ракета вполне себе достигает скорости 5500 км в час, а это очень много. На данный момент это самая быстрая ракета в игре. Взрывчатки 45 кг в тротиловом эквиваленте, а дистанция радиовзрывателя 25 метров, что, как вы можете понять, очень много. При этом ракета спокойно может выдавать перегрузку до 30 G, что с такой скоростью просто великолепно. По поводу энергетики ракеты. На данный момент ракета Бук М3 является неоспоримым лидером. Огромное время работы двигателя позволяет с невообразимым отрывом от конкурентов сохранять скорость на дистанции. На графиках вы можете увидеть, насколько сильно Бук М3 превосходит все остальные ЗРК в тесте на энергетику на разных дистанциях. Просто потрясающее сохранение скорости, длительность работы двигателя как разгонного, так и поддерживающего, выше всяких похвал. Хорошая перегрузка, лучшая пиковая скорость в игре. Казалось бы, а где минусы? На самом деле минусов именно ракеты так таковых тут нет. Есть минус наведения. РГСН 9М317МА это АРГСН ракета. Что значит, вы запускаете их, наводите с помощью своей РЛС на цель, ракета захватывает ее, а дальше она летит сама. Но вот в чем дело. Антипод. Да, 60 метров, которые позволяют полностью избегать попадания от ракет, если делать все правильно. Хотя скорее, если не делать неправильно. Сюда же можно отнести еще один нюанс. После старта ракете требуется некоторое время и дистанция, чтобы выйти на траекторию. Да, у нее нет задержки наведения, но ракета очень тяжелая, и до набора ей нужной скорости проходит примерно секунда-две, и только после этого, набрав необходимые параметры, ракета уже может, так сказать, воевать, и воевать очень хорошо. Что по поводу 3.9, то да, конечно, АРГСН легко обмануть, но ракета может обращаться снова к РЛС, чтобы найти цель. Таким образом, потеряв цель, ракета попытается снова найти ее, что может привести к забавным ситуациям, когда ракета пролетела мимо, снова подхватила цель и постаралась ее уничтожить, иногда даже успешно. Благо энергетика ЗУРа Бука позволяет это сделать. Тем не менее, маневр 3.9 работает, и отвести от себя вашу ракету на самом деле опытному пилоту не будет стоить ничего. Ну что, давайте поговорим про игру, как себя чувствует Бук в ней и про что нужно помнить. Самое главное, что вы должны помнить, так это то, что ракеты на этой или любой другой ЗРК такого плана ни в коем случае нельзя запускать очень быстро. Только если ситуация пан или пропал. Если враг представлен множеством целей, особенно если они летят плотной группой, вы должны делать паузу между пусками между половиной и 1,5 секунд по своим ощущениям. Если же вы будете просто выстреливать мгновенно пачку ракет по пачке плотно летящих целей, у вас мало что получится. Однако если цели находятся в разных местах, вперед. Также помните про то, что установке требуется малое, но время, чтобы повернуться на нужную цель. Вы можете поставить автокруиз на СОУ и переключиться на СОЦ. Установки будут ехать сами. Однако СОЦ не под вашим управлением двигаться не будет. Учтите, что из-за огромного дымового следа вашу позицию найдут мгновенно. Так что будьте к этому готовы и не забывайте ставить ящики с боеприпасами для своих СОУ. Конечно, размеры машины велики, тут спорить глупо, но таковы реалии. Иногда вас будут убивать на респауне, точнее это будет происходить чаще, чем вы будете погибать от самолетов, по моим ощущениям. Тем не менее, Бук М3 вышел прекрасной техникой. Я очень рекомендую его к прокачке. Всем спасибо за просмотр, увидимся в следующем ролике.